Иду я по дороге, и перед первым подъездом меня встречают четыре мужика. И один из них меня так грубо за плечо берет, дергает и говорит, это вы у газете? Начали орать на меня, что я такая сякая раз такая, что я отрощенку опозорила, что я против него чуть ли не войну тут подняла. На меня там настолько по-хамски говорили, что я даже не хочу этих хамских слов повторять. И защищали они отрощенку. И это, по всей вероятности, было представители от отрощенки. Два из них они представились. Это был журналист газеты «Детинец» или, или редактор этой газеты. А второго они представили Василий Белогур. Я чуть ли не плакала, потому что из-за дороги общественной получилось, что я могла... По голові. Напередодні виборів на вулиці Текстильників 11 вперше за вісім років, розпочали стелити асфальт. Але замість радості довгоочікуваний ремонт приніс розчарування всьому двору і неприємності старші по будинку. Перед виборами, якраз 25 октября, будуть починати робити дорогу. Вони так положили, що лучше б вони не ложили. Тут сток води, люк був. Вони його забетонували, Тепер вода, якщо буде литися відтуда. Она будет неизвестно куда. Она будет стоять вот тут вниз, и она будет в этом низу и стоять. Служба от Союза квартал. Разбила там асфальт, она раздолбала, и нашла ту самую канализацию, потому что э -э, фекальные э -э, стоки поперли в магазин. Начнется зима, вот эти все швы, они все повыпадают. Да все повыпадают. Как шов, нигде просмол, просмолки нет. Что это за асфальт? Вы посмотрите, он уже все высыпается. Это асфальт? его зарубили 25 октября вот тут должна быть канавка такая специальная для стока воды если вода будет идти ну дождь идет и сильным потоком она будет вот сюда всю под лавочку. Вся вода будет под лавочкой стоять. Тут уже страшный суд. Разве туда можно инвалидам первой группы? У нас в подъезде два инвалида первой группы. Они ходят с палочками. Одна так вообще выходит за деревья, держится, чтобы до лавочки как-нибудь доторкнуться, до той, чтобы посидеть две минуты летом. Так разве тут можно посидеть? Тут и ноги выломаешь. Я захожу ящик почтовый, а там газета «Детинец». Читаю. На шерстянку пришел асфальт. Аж там депутат Атрошенко упоминается это Верховного Совета депутат этот Черниговского Совета Василий Белогур они там рассказывают как по их просьбе была положена эта дорога а дороги-то у нас нет дорога как была плохой так и осталась это раз а во вторых еще же не допитонировали вот этой части когда я обратилась к знакомой к своей чтобы она мне помогла найти журналиста вот. И мне прислали этого журналиста, и журналист написал в газету статью о том, что асфальт положенный не, ну, плохо, что он недоложенный, и там ни на кого не было ничего написанного. Иду я по дороге, и перед первым подъездом меня встречают четыре мужика. И один из них меня так грубо за плечо берет, дергает и говорит, это вы в газете? Я чуть ли не плакала. Потому что из-за дороги общественной получилось, что я могла Получить по голове. Пришел ответ с горячей урядовой линии, что 29 числа, это в субботу, будет собрание. 29 я же на носу, я вчера с, объявления нету. Поняла, что сюда никто не придет, эту дорогу никто не доложит. И мы люди никому не нужны.